Добрый день, уважаемые коллеги! Сегодня наша встреча посвящена анализу итогов единого государственного экзамена по учебному предмету «История» в 2022 году. Перед вами выступает Попова Елена Гавриловна, ведущий эксперт Республиканской предметной комиссии по учебному предмету «История». Итак, перед вами на слайде информация о том, какое количество участников ЕГЭ было в 2022 году. Это было 694 участника, меньше, чем в предыдущие годы. Но также мы здесь видим информацию о общих таких итогах единого государственного экзамена. И представлена динамика за последние 3 года. Вы видите, что в прошедшем учебном году увеличилась доля тех, кто не преодолел порог, набрал ниже минимального количества баллов. Это почти 8% участников ЕГЭ. Эти участники ЕГЭ в 11 муниципалитетах, в том числе в 5 городах нашей республики. Также мы с вами видим, что доля тех, кто набрал средние баллы, немножечко увеличилась на 2 балла приблизительно. Сократилось, к сожалению, пусть и не намного, количество высокобальников, тех, кто набрал от 81 до 99 баллов. И сократилось количество стобальников, всего 1 человек. Средний балл по республике Коми в прошедшем учебном году составил 53,97. Это ниже, чем в предыдущем году, но, как вы видите, незначительно. Но что нас тревожит, то что средний балл по России в 2022 году увеличился до 58 баллов, а был он где-то в районе 55. А у нас, к сожалению, ситуация наметилась такая не очень позитивная. Ну, для того, чтобы понимать, почему у нас вот такие результаты, надо вспомнить, что в 2022 году контрольно-измерительные материалы ЕГЭ претерпели значительные изменения. Позволю вам напомнить эти изменения, которые, с одной стороны, привели вроде бы к упрощению варианта, потому что количество заданий сократилось с 25 до 19, и из работ было исключено историческое сочинение. Но в то же время какие-то задания были усложнены. Например, задание на проверку знания исторических понятий с кратким ответом преобразовано в задание с развернутым ответом и перенесено во вторую часть работы. Теперь это задание было 18-е в 2022 году. Знания по истории зарубежных стран проверялись в 2 заданиях. В задании номер 2, части 1, и задании номер 19, части 2. Задание номер 4, это работа с информацией в форме таблицы, было тоже немножечко видоизменено, так можно сказать. Оно нацелено на проверку знаний важных исторических событий, произошедших в регионах нашей страны, и географических объектов на территории зарубежных стран, которые непосредственно связаны с историей нашей страны. То есть в этом задании еще и проверялись межпредметные связи. Одно из заданий на работу с исторической картой-схемой также было преобразовано в задание на проверку умения соотносить информацию, представленную в разных знаковых системах, историческую карту и текст. Это было задание 10 по нумерации 2022 года. Задания с краткими ответами на работу с изображением преобразованы были в задания с развернутым ответом под номерами 14 и 15 во второй части.
Но и вот здесь происходит, ну, некое усложнение, получается, варианта. Ну и еще одно изменение. Вместо задания с кратким ответом, посвященного Великой Отечественной войне, включено задание с развернутым ответом, предполагающее работу с историческими источниками по теме Великой Отечественной войны. Оно стояло на позиции 16 в 2022 году. И конкретно сразу было обозначено, что это задание будет посвящено только Великой Отечественной войне. Вот исходя из таких изменений варианта, что мы имеем в итоге? Значит, здесь я вам привожу не полностью статистический анализ выполнения заданий варианта ЕГЭ, а беру средний показатель, средний процент выполнения задания. Полностью, если вы хотите посмотреть отчет подробный, он размещен на сайте РИЦОКа. Ну и, соответственно, там по предмету истории, да, находите там более такой объемный и подробный анализ итогов ЕГЭ по данному предмету. Здесь на слайде представлены средний процент выполнения первых 5 заданий. И вы, наверное, обратили внимание на то, что 5-е задание, итоги выполнения 5-го задания обозначено красным цветом. Дело все в том, что вот, когда проводится анализ, четко есть указание, что если с заданием справились более 50% участников ЕГЭ, то считается, что нормальная ситуация. Если менее 50%, то стоит обратить внимание на данное задание. Поэтому вот я и выделила красным цветом здесь именно итоги выполнения задания номер 5. Ну, причем обратите внимание, что из первых 5 заданий одно задание повышенного уровня сложности, вот это как раз таблица, где нужно не только знания по истории, но и знания по географии использовать. Справились с этим заданием наши выпускники, ну, неплохо, да, по крайней мере, 50%, более 50%. Опять не на ту стрелочку нажимаю. Вызывает затруднение уже который год задание на знание основных фактов, процессов, явлений истории и культуры России. Это, наверное, все годы, когда вот такое задание есть, оно всегда у нас, так сказать, западает. И менее 50% выполняют его. Здесь у нас около 40% участников ЕГЭ только справились с этим заданием. Но здесь тоже получается межпредметные связи. Это и литература, связи с литературой, здесь связи с МХК, конечно же, обязательно, если этот предмет в школе преподается. Вот учащиеся не всегда могут это использовать. Также вызывает тревогу здесь задание базового уровня, работа с исторической картой-схемой, которая предполагает множественный выбор. То есть дано 6 суждений, и нужно выбрать те, которые относятся к теме, которой посвящена карта-схема. Вот это вызывает затруднение, может быть, еще и потому, что в прошедшем учебном году не было четко прописано, а сколько правильных ответов содержится в этом задании. В предыдущие годы четко там всегда прописывалось, что нужно найти 3 верных суждения. Ну и вот это усложнение задания поставило, наверное, в тупик некоторых участников ЕГЭ. Вот 11 заданий первой части. Мы с вами видим, что 3 задания из первой части вызывают затруднения у наших выпускников. Теперь задание второй части. Понятно, что во второй части уже содержится задание в основном повышенного и высокого уровня сложности. И начинается вторая часть с работы с историческим текстом.
где нужно сначала провести атрибуцию источника. Это задание под номером 12, то есть характеристика авторства, времени, обстоятельств и целей создания этого исторического источника. Чуть более 44% участников ЕГЭ справляются с этим заданием. Следующее задание, 13-е, тоже по тексту. Но это задание базового уровня, умение выбрать, выделить информацию, представленную в тексте в явном виде. И здесь мы с вами видим самый высокий, наверное, показатель участников ЕГЭ прошлого года. Задание 14 и 15, это вот работа с изображениями, они взаимосвязаны друг с другом. Если задание 14 предполагает умение извлечь информацию, которая есть на изображении, оно все же, так сказать, поддалось усилиям более 66% участников ЕГЭ, то задание 15, где нужно было выбрать какой-то объект культурный и еще дополнительную информацию сообщить об этом объекте или назвать автора, скажем, архитектора, да, художника, или там архитектурный стиль. Вот это задание вызвало затруднение, и только четверть участников ЕГЭ дает правильные ответы на это 15-е задание. Ну и далее мы с вами видим, что затруднение вызывает задание 17-е. Это, в принципе, это не новый тип задания, это знание причин какого-то события или последствий какого-то события. Здесь, конечно же, многое зависит от того, о каком событии спрашивается в конкретном варианте, вот в этом 17-м задании, или о последствиях какого события. Если, например, последствия принятия христианства не вызвали особого затруднения, все же хоть какие-то баллы набрали участники ЕГЭ, оно трехбальное это задание, то, например, последствия 19-й партийной конференции Коммунистической партии Советского Союза, естественно, вызвали затруднения. Ну и имеем то, что имеем. Да? Треть участников ЕГЭ только набирают какие-то баллы за это задание. Также трудности возникают и в 18-м задании, которое проверяет умение дать определение того или иного исторического понятия и сформулировать предложение, в котором будет корректно использовано это понятие в историческом контексте. Вот вы видите цифру, да, 44,9% справляются с этим заданием. Здесь тоже многое зависит от того термина, который попадается учащимся. Ну и самое сложное для участников ЕГЭ задание оказалось 19-е. Оно не совсем новое, оно обновленное, потому что здесь нужно было аргументировать точку зрения. Но аргументы нужно приводить было не только для истории России, но еще и для всеобщей истории, для какой-то страны мира. Вот это, конечно, и вызвало затруднение. И вот вы видите, что только 12,5% приблизительно, да, справляются с этим заданием. Чаще всего дети формулировали аргумент по истории России. Ну, с всеобщей историей, конечно, здесь дело обстояло значительно хуже. Таким образом, мы с вами видим, что из первой части 3 задания вызывают затруднения, и нужно обращать на это внимание в процессе подготовки к ЕГЭ в этом учебном году, потому что, в принципе, эти задания остались в варианте этого года. И во второй части заданий у нас получается вызвавших затруднений 5.
но все они повышенного и высокого уровня сложности. То есть понятно, что дети со слабой подготовкой уже не смогут справиться с этим заданием. Или там, может быть, 1 балл набрать, да, но никак не полностью. И дети это должны понимать, потому что очень часто сталкиваешься с тем, какие у ребенка амбиции высокие, да, требования как бы к нам, экспертам, что мы неправильно проверили задание. Хотя, когда начинаешь потом на апелляции объяснять, до многих доходит. Ну и какие изменения контрольно-измерительных материалов ЕГЭ планируется в будущем, то есть летом уже 2023 года, когда дети будут сдавать, очередные выпускники будут сдавать ЕГЭ по истории. Здесь изменения есть, но они не кардинальные изменения. И, как было отмечено в документах, размещенных на сайте ФИПИ, они идут по 3 таким направлениям. Прежде всего, увеличена доля заданий, посвященных истории Великой Отечественной войны. Это задания 1 и 5, там будут элементы включены, то есть события, даты событий из Великой Отечественной войны. И в 5 задании это участники Великой Отечественной войны, как полководцы, так и герои Великой Отечественной войны. Новое задание 8, посвященное Великой Отечественной войне, это в 1 части анализ изображения. В демоверсии, если вы смотрели, это плакат, где нужно посмотреть, как говорится, информацию, прочитать информацию и соотнести с событиями войны и ответить на поставленный вопрос. Новым заданием является задание во 2 части на проверку умения сравнивать исторические события, процессы и явления. Оно стоит под номером 20. А также усовершенствованы критерии оценивания ответов на задания 18 и 19 по нумерации 2023 года. То есть это задание там ниже, чуть ниже. Давайте мы подробнее, как говорится, на этом остановлюсь. То есть вот изменений немного. Да, количество у нас заданий увеличилось, ну, по крайней мере, в проекте, да, потому что окончательное утверждение вот этих планируемых изменений произойдет только где-то в конце января, в феврале. Тогда уже мы увидим с вами утвержденный, так сказать, вариант КИМ ЕГЭ 2023 года. Итак, вот пример задания 20, абсолютно нового задания, чтобы вы имели представление, может быть, кто-то еще не смотрел демоверсию. Запишите один любой тезис, обобщенное оценочное суждение, содержащее информацию о различиях в положении дворянства и в периоды правления Петра I и Екатерины II по какому-либо признаку. Приведите 2 обоснования этого тезиса. Каждое обоснование должно содержать 2 исторических факта, по одному для каждого из сравниваемых объектов. При обосновании тезиса избегайте рассуждений общего характера. То есть вот такой тип задания. Вы на методических объединениях можете, так сказать, провести такую работу, ну, как бы спроектировать возможные задания, попытаться, да, спроектировать. То есть вот алгоритм формулировки задания есть, и вот можно, как говорится, сесть и мозговой штурм устроить и сформулировать, какие могут быть задания на этой позиции. Потому что пока больше информации я тоже не обладаю. Я посмотрела где-то в интернете, но еще пока ничего не нашла, каких-то вот таких типовых заданий, которые могут стоять на этой позиции. Ну, может быть, чуть позже что-то и появится в интернете.
Ну и, кстати, вот если демо-версию посмотреть ответы, да, то там есть показано, как приблизительно должен быть сформулирован тезис и какие факты должны быть приведены для обоснования этого тезиса. То есть алгоритм ответа есть. Поэтому детям тоже нужно это довести до сведения. В чем произошло совершенствование критериев оценивания ответов на задание 18 по нумерации 23 года? Это задание трехбальное. Ну, вот это задание, оно было в прошлом году на знание причинно-следственных связей. Значит, московские аналитики итогов ЕГЭ отмечают, что значительное число выпускников указывало более 3 причинно-следственных связей. Причем в ряде случаев количество неверно указанных положений превышало количество верных. Ну вот у нас в республике, я не помню, чтобы это было массово. Да, единичные работы такие были, где было много вариантов последствий, особенно, прежде всего, последствий, да, где среди верных были и неверные. Но вот принято было такое решение, что ситуация, когда участники ЕГЭ пишут примерные положения, надеясь на то, что правильный ответ будет ими угадан, является недопустимой. Поэтому в критерии оценивания задания 18 включено следующее положение. Если среди дополнительных элементов ошибочными являются 2 или более формулировок, то за ответ выставляется 0 баллов. Если среди дополнительных элементов ошибочными является 1, то за ответ выставляется на 1 балл ниже фактического по критериям. То есть если это трехбальное задание, одно последствие или одна причина сформулирована неверно, минус 1 балл, 2 балла. В чем произошло изменение критериев оценивания заданий 19 на знание исторических понятий и умение их использовать? Это задание двухбальное. Значит, пример задания. Используя знания по истории, раскройте смысл понятия «судебник». Приведите один исторический факт, конкретизирующий данное понятие применительно к истории России. Приведенный факт не должен содержаться в данном вами определении понятия. Отвечая на вопросы задания, выпускники приводили сразу несколько фактов, то есть определения давали, а фактов не одно предложение, несколько, пытаясь угадать правильный ответ. В целях недопущения подобной ситуации в критерии оценивания ответов на задание было введено следующее положение. Элемент 2 ответа, то есть факт, предложение с фактом, да, точнее, может быть засчитан только при условии отсутствия неверных позиций в этом элементе наряду с верной позицией. То есть если сформулировано 2 предложения с понятием, в одном вроде предложении правильно употреблено понятие, а в другом неверно, то уже эта часть задания, получается, не оценивается. То есть ужесточились критерии оценивания. Вот такие изменения произошли, могут произойти, так точнее сказать, в КИМ ЕГЭ 23 года. Но ждем, когда это будет утверждено. Сейчас идет обсуждение. Если у вас будут какие-то предложения, вы можете или от своей образовательной организации отправить предложение по совершенствованию КИМ ЕГЭ на сайт ФИПИ, или от муниципалитета, например, да, если у вас есть такое общегородское или там в рамках района, да, метод объединения. Эти предложения будут рассмотрены. Срок, если мне память не изменяет, до конца сентября. Ну и какие ресурсы для подготовки к ЕГЭ у нас существуют на сегодняшний день, но они не полностью используются. Ну, прежде всего, это документы, определяющие структуру и содержание КИМ ЕГЭ. Я думаю, что все учителя, которые выпускают 11 классы, с этими документами знакомы. Они размещены на сайте ФИПИ. Много лет уже существует открытый банк заданий ЕГЭ на сайте ФИПИ.
Там есть и простейшие тесты, и посложнее. То есть из разных лет задания там собраны. Дети могут их использовать, так же, как и учителя тоже могут их использовать, ну, составляя какие-то проверочные работы, например, для тех, кто сдает единый государственный экзамен. Выделено у меня здесь на слайде, выделен ресурс «Навигатор самостоятельной подготовки к ЕГЭ». Вот у меня такое ощущение создается, что дети, выпускники, не все знают о наличии этого ресурса. Это очень важный ресурс. Во-первых, там есть публикация прошлого года Игоря Анатольевича Артасова, где разобраны новые задания, которые были введены в ЕГЭ по истории в прошлом учебном году. Они очень подробно там разобраны, с примерами, с ответами, прописан алгоритм выполнения того или иного задания. На это стоит обратить внимание именно учащихся. Кроме этого, там есть материал для самостоятельной подготовки к ЕГЭ, значит, по истории и по обществознанию тоже, по всем предметам там есть. И когда вот я, например, зашла на этот ресурс, я увидела, что там есть ссылки на уроки из российской электронной школы. То есть вот ребенок пропустил урок по болезни, например, да, в том же 11 классе, но он сдает ЕГЭ. Пожалуйста, включи, прослушай, законспектируй, вооружен, да, сразу вооружен. Или из предшествующих лет что-то забыл, пожалуйста, включай, слушай, наматывай, как говорится, на ус. Вот с этим ресурсом, пожалуйста, познакомьте тех, кто сдает ЕГЭ в этом учебном году. Это очень хороший ресурс с учетом еще того, что у нас и в прошлом году, и в течение нескольких лет, да, мы учились часто дистанционно какой-то период. Понятное дело, дистанционное обучение имеет не только преимущества, но и недостатки. И поэтому наверстать упущенное может ребенок самостоятельно, используя этот ресурс. Также на сайте ФИПИ публикуются материалы для председателей и членов региональных комиссий, которые проверяют работы выпускников. Но это не значит, что эти материалы должны читать только те, кто входит в эту комиссию. Пожалуйста, скачивайте, читайте. Там есть очень много полезных ссылок, особенно вот за последние 3 года. Там даже даются ссылки на разные учебные пособия, которые потом можно найти в интернете и использовать их для, рекомендовать потом их, эти учебные пособия учащимся для подготовки к ЕГЭ. Там есть возможность научиться и аргументы правильно строить, и формулировать тезисы, и с картой, работа с картой есть. То есть вот очень много есть, конечно, в интернете таких ресурсов. Также здесь мы с вами видим такой ресурс, как методические рекомендации на основе анализа типичных ошибок участников ЕГЭ прошлых лет. Это тоже там за много лет есть, в том числе и по прошлому учебному году. Тоже с рекомендациями есть, хорошими рекомендациями. Причем вот в этих последних методических рекомендациях я увидела новый такой акцент делается, что для того, чтобы успешно сдать экзамен по истории, нужны не только умения и навыки, нужны прежде всего знания. Многие дети, вот, к сожалению, не всегда это понимают, что нужно точно что-то знать. Я говорю, история – это наука точная. Без точных знаний, естественно, что мы не справимся с заданиями ЕГЭ. Ну и еще есть такой ресурс, как методические рекомендации для учителей по преподаванию учебных предметов
в образовательных организациях с высокой долей обучающихся с рисками учебной неуспешности. Вот этот ресурс тоже можно найти на сайте ФИПИ. Там есть такой раздел, который называется то ли методика, то ли методические рекомендации. Методические рекомендации, да? Да, методических рекомендациях. Тоже, значит, полезно изучить. Ну и видеоконсультации для участников ЕГЭ есть, правда, я вот заходила сегодня только утром на этот ресурс, там видеоконсультации пока прошлых лет, новых каких-то видеоконсультаций пока нет, но тем не менее что-то можно почерпнуть, то есть там по каким-то заданиям, естественно, что информация и дается в этих видеоконсультациях. Ну и еще раз повторюсь, что если вас интересуют более подробные результаты ЕГЭ этого учебного года в нашей республике, то статистическо-аналитический отчет опубликован на сайте РИЦОКа по всем предметам, в том числе и по истории. Спасибо за внимание. И давайте смотрим вопросы. Если у нас вопросы участников. Сначала посмотрим, которые у нас онлайн. Я не вижу. Нет, да, вопросов нет? Так, включаю тогда. Раз вопросов нет, всем доброго здравия, всем успехов подготовки своих выпускников к единому государственному экзамену в 2023 году. И я надеюсь, что будет больше стобальников и больше высокобальников. И хотелось бы поблагодарить тех учителей, которые выпустили уже своих выпускников, и их выпускники показали хорошие результаты и поступили в какие-то высшие учебные заведения. Всего доброго. До свидания. Так, что я должна нажать?